Все хорошо. Сейчас. Хорошо, я сейчас. Кресло застряло, я приведу Верджила. Хорошо, сейчас. Телефон. Нужно найти сигнал. Я отойду, попробую поймать сигнал. Все хорошо. Все будет хорошо. Привет, Верджил. Что-то случилось? Нет, я в порядке, просто кресло застряло, помоги мне его подтолкнуть. Хорошо, только возьму инструменты и приду. Спасибо. Ага. Хорошо. Пока. Привет, Адам. Что за Адам?